Давайте посмотрим. Любименький раскладик. Стучит, кричит, который. Давайте. Стучит вам, стучит вам. Стучит вам богатство, деньги какие-то. И траты денег стучат вам. Грючит вас. Грючит вас, что дальняя поездка с любимым человеком и сомнения. Вот грючит вас. Ага. Стучит, кричит. На порог вступает у вас любовь и сомнения в любви. Ага, на порог вступает. Двери открывает вам. Двери открывает вам благоволение, силы, прочная стабильность и тайные знания. Что было у вас? Известие было от любимого человека, что он что-то не может вам сделать. Вот. И что кончится дело? Дело кончится любовью, да, и согласием, и вообще решением принятым, да, для вас двоих, и переживанием, конечно. И подарки.